Всем доброе утро. Вы на канале Тунек. А перед началом ролика подпишитесь на канал и поставьте на нотик. И лайки, комментарии, и начинаем. Вот это уже новое видео, как вы можете посмотреть на своих экранах. Тут можно посмотреть, что тут вообще происходит. Это типа это море. Да. На кадрах можна тільки так побачити. Тут вообще відбувається. Ну да. Это так было вчера снято. Я его теперь переделываю для того, чтобы вам показать все остатки топовых видео, которые были из 2000... Не, короче, просто обычные видео. Да, море было хорошее, ну, жара такая, что аж просто... Короче, просто разгодно.